Блять, ты чё, ёба? А ты чё на красный-то поехал? Кофта есть. Зато пропустил. Gold to nil past Denmark, progressing to the last 16 away from the World Cup. Johanna Kontas in action on. Пустите меня на танцпол, пьяным подвигаться. Здесь все хорошо, пропали все лица, я пропадаюсь. Пустите меня на танцпол, налади подвигаться. Глазами застыла, закройте мне выход, останусь здесь до конца. Что знаю давно, по ночам мне не спится. Мы с тобой не знакомы, пускай, но мы здесь, чтобы двигаться, двигаться. Лезли во второй ряд, видишь, теперь стоят, мешаются. Форд. Отлично. Вот ты, сука. Ближе, да? Да. Куда? Вот Форд? Да. Тряпка, ладно, застегни. Задел? Ну.
Да, блядь, какого хуя он... Да вот не задел, Юр. Да задел он несколько раз уже, блядь. Да встань ты уже, блядь. Что делаешь? East Renner Road. You hear us? Yep. Ожидайте соединения с Диспетчер, слушаю вас. Вторые ворота откройте инвалиду. Куда вы направляетесь? Судить вас Суд, будут. суд про пропуск. Шлагбаум закрыли. Ожидайте соединения с диспетчером. Диспетчер. Ничего не понятно. Вторые ворота, что инвалиду открывайте. Диспетчер открывает только при наличии пропуска. Блядь, где мне его взять? Всего доброго, научитесь разговаривать. Ожидайте соединения с диспетчером. Диспетчер. Открывайте инвалиду вторые шлагбаум. Второй ворот. Открываем только для спецтранспорта. Где у вас на машине Сейчас спецсигналы? еще один, блядь, сломай шлагбаум. На стекле у меня. Хорошего дня, всего доброго. Вот это пиздец. Вот и съездили на работу.